Сегодня 27 марта. На данный момент пробег составляет 182 483 километра. Вырос расход до 20 литров на сотню. Кто-то говорит, что это нормальный расход для этих машин, но у меня не так давно было в среднем 16-17. Вот. Может быть, потому что заправился плохим бензином. Еще попробую заправиться другим. На прошлом походе в сервис поменял клапан рециркуляции картерных газов. Я даже смог это выговорить. Вот, клапан находится... Вот тут он находится. После этого, мне как показалось, вырос расход, хотя по логике должен был уменьшиться. То ли что-то не так с клапаном, то ли, может, совпадение, то ли еще будет, ой-ой-ой. Значит, что еще? Из-под этого колеса, ну или из-под того, мы тут сейчас попытаемся это понять, раздается какой-то скрип, как на старой телеге. Вот, сейчас проедемся, я послушаю. Завтра записался в сервис, продиагностируют еще. Ну вот было.